сейчас это делают, они укрепляются, поэтому быстрее сейчас бежим на их базу. Ботинки закупаем и погнали. Вперед, с луком сейчас выгонят врагов. Возможно, они все-таки не успели сделать. Хотя, кто знает, сколько времени успели. Бежим. Так, вот он зеленый здесь стоит, и он что-то раскапывает. Но если я на шифте вот так вот аккуратно подберу, сломаю этот блок и уничтожим кровать. А, кровать-то ваша уничтожена. Минус один зеленый. Ты идешь сюда, да? Но мы тебя тоже скидываем. Есть, минус еще один зеленый. Последний зеленый, кажется, остается. Он какой-то лагерь. И лагерь у нас, да? Получай. Как он странно подлагивает. Из-за этого с ним тяжело драться и очень неудобно. Я сейчас его сильно поударял, и в итоге что? Он вообще куда-то в бок переместился. И мы его скинули. Так, команда зеленых. Кажется, вы уничтожены. Все верно. И что у вас было в сундуках? Я могу их залутать? Это нашей команды сундук, поэтому отсюда нет смысла воровать. Я наоборот туда отправлю ресурсы. Закуплю себе алмазные ботинки. И сейчас мы пойдем купим себе самый крутой меч. Нашу базу вообще никто не может захватить, потому что, я думаю, другие команды даже боятся на нее нападать. Она у нас слишком жесткая. Вообще нету ничего, вообще никаких изумрудов. И кажется, там кто-то бегает. Синие это наши, мы играем за синих, а там бежит желтый. А вам, желтый, получай. Я в него попал, но он, к сожалению, не умер. Тогда пойдем нападать на них обычно. Пойдем нападать через верх. Раз они построили такой здоровенный куб, это на самом деле их ошибка, потому что мы просто залезем через верх и сломаем этот пещерь. То есть эндерняк. Вот я уже здесь, начинаем прокапываться, здесь защита из досок и кровать уничтожена. Зачем ты сюда запрыгнул? Нет, вылазь. Зря залез. Очень зря. Порегенимся чуть-чуть, в это время сделаю подкоп в бок. Команда желтых тоже уничтожена, но еще не вся. Потому что есть еще один желтый. Кстати, я-то играю за красных. Стоп! Почему я единственный член нашей команды? Почему вся моя команда куда-то повыходила? Вы что, вообще что ли? Так, куда ты меня пытаешься заманить, а? Почему ты отходишь на самый край? Все, минус еще один желтый. Отлично. И команда желтых полностью выбита. Осталась только синяя команда. Как же я разберусь с синими? Я уже не говорю, потому что я остался один. Это факт. И я думаю, я просто пойду и буду сломать, пока они не будут к этому готовы. Смотрим. Меня вроде бы никто не видит, поэтому поднимаемся вверх. Быстрее. Что-то я как-то медленно это делаю. Так, один уже нас ждет, но я буду еще выше вверх. Ну что ж, поздравляю. Выпрыгиваем сюда. И он не улетает. Это защита, кажется. Почему он не откидывался совсем? Начинаем раскапываться. Так, и кровать уничтожена. Идем в бок. Здесь у них опять защита. У них у всех такая жесткая защита. Меня это уже начинает подбешивать. Идут закупаться. Или куда ты идешь? Там кузнечик. Там кузнечик сама посмотрела. Опа. И он просто падает. Мы остались один на один с этим синим игроком, который, кажется, неплохо там зачарен. Потому что, я думаю, столько времени провел на центре, он должен быть зачарен. Иначе что он там делает? Он думает, что я пойду к нему через путь, но я просто пойду через верх. Опа, я уже здесь. Давай, разимся. Да, как я и говорил, у него алмазный меч какой-то, видимо, на шарпнес. Но мы просто должны его выбить. Да, я его скинул. Отлично. И 3-1 команда темно-красных одерживает победу. Команда, в которой остался всего лишь один игрок. С фортом, который никто не смог захватить. Потому что форты, напоминаю, это круто. Вот так вот будет наша база. И на этом наше видео подходит к концу. Да, видео подходит к концу. Если вам понравилось, вы хотите больше видосов, то не забывайте ставить лайки, подписываться на мой канал. А с вами был Эй. Всем удачи, всем пока.
Можно просто хватить душу. Не обращайте внимания. Не думайте оправдания. Но я не такой человек. Я считаю принципиально важно доводить до конца. Менять к лучшему. Держать слово. Если Совкомбанк сказал, что держатели карты халва покупают рассрочку без переплат, то это не просто слова, а надежные договоренности с огромным количеством магазинов и партнеров по всей России. Совкомбанк. Люди важны. Всем привет, ребята! С вами Аида, сегодня мы с Филдом будем играть в Бэтмен. Да, ребята, всем привет. А также сегодня мы будем выполнять челлендж Дом. Да, ребята, мы сегодня будем делать спорт в виде дома. Да. Кстати, я что-то бегаю, нужно собирать. Мне кажется, получится у нас очень круто. Ну, конечно, просто не фото активнее, конечно. Ну, не такой защищенный, зато удобный и там приятно жить. Да, конечно. Все-таки наша база это дом. Как никогда. А у нас даже кровать есть. Да, кровать, серьезно, только одна, правда. Для кого-то одного. По очереди спим Да. и чешуем. Караулем, да, точно. До центра я достроился, кстати. Ну, отлично. Изумруды нам забирают, уже все, эти тоже пришли. Тиммейты, да, наши тут бегают. У нас в команде есть Бэтмен и Кактус. Нам, чтобы построить обсидиановую защиту, либо же прокачать алмаз, понадобится... Блин, это сложно. Вот понадобится. сложно. Так, подожди, нет, мы будем с чего делать дом? Из дерева, что ли? Да, вот из дерева. Вот, из дерева. Нет, кстати, из дерева тоже хорошо. Желтенькие, самый помню. Сегодня там кузнечиков огромных. Ты чё? Алине пофиг. Ты не видел, где, какой кузнечик? Какой примерно? Покажи на пальце. Туда был нам 11 изумрудов. Ну, поменьше. Шустрый. И, наверное, в целом алмаза. Хотя мы могли бы прокачать защиту из обсидиана. Ой, вот он. Не кровать, чтобы у нас из обсидиана была защита. Вот это уже похоже на дом. Похоже, конечно. Это уже круто. У нас тут крутец огромный. Я помню, такие коробки строил, когда только Майнкрафт начинал играть. Нет, у нас большой красивый дом. Не, он такой красивый, он из других блоков. Из разных, точнее. Не коробка. Не коробка. Крыша же есть прямоугольник. Ну вот еще. Ну так. Я пока что закуплю себе всякие оружия. А мне подкинули этот. Подошву. Алмазный. Алмазные, ну они да. Алмазный, конечно, кажется. Алмазный подошву. О, кстати, я тут немного что-то придумал. Вот если сделать так. Ловушки, нам нужны ловушки. Прекрасно. Ловушки? А вот насчет ловушек? Ну в лабиринте-то это же будет лабиринт с ловушками. Да, ну тогда давай. Это будет весело. Возьмут сюда в ловушку. Но если нас кто-то должен обязательно прибежать на нашу базу и попасться во все это. Обязательно. Как их заманить? Как их сделать? Да не знаю, Надо хотя бы сюда вот на центр сбегать. просто это воюет. На нас пришли, Саша. Заманивают, отлично. Нет, чувак, не воюю, нужно заманить. Вот, ладно, давай его добьем. Подожди, он алмазный? Он был такой полуалмазник, легкий алмазник. Я пошел продолжить делать лабиринт, и мне нужно, наверное, купить что-нибудь из оружия. Думаю, да, какой-нибудь меч бы тебе не помешал. Да, железный меч хорошо. Мы тут уже гоняем команду синих. Ага, прямо по кругу от меня какой-то чувак убегает. Бегает, мы ему пау. Сколько тут ресурсов было, я нашел клад. Ты какой-то зеленый, представляешь? На меня зеленый нападает в это время, как я убиваю синего, и он спас синего, сам умер. Блин, зачем я это купил? Лол. Но я его не отпущу, я поймаю этого синего. Давай, лови. Так, стоп, подожди, а нам нужно как-то сделать вот тут, вот, мне кажется, лабиринт. Не? О, у тебя что, меч на снорбайк или что это такое? Чувачок, странные ребята, я с ними воевать не буду. Странные ребята, согласен. Нет. Теперь я понял их тактику. Блин, я полсекунды не добежал до воды. Все прокачать будет круто. Да, что-то мы прям жируем. Да, все, на центр уже больше бегать не надо. Стоп, хотя, конечно же, надо. Надо. Вон железо, я его прокачаю сейчас. Нет, 20 золота нужно. Обалдеть.
часть. Что за цены, да? Вот что за цены? Что за цены? В прошлый раз цены были поприятнее, да? Да, привлекательнее, так скажем. Само собой, так. Че, может быть, купим классную кирку, которая на эффективность 5? Эффективность 40 кирка у меня, смотри. Да? Ты не будешь? Нет, на самом деле эффективность 1. Нужно сундук купить. Сундук за что? За 5 золота, ну ладно. Так и быть. 5 золота. Что за цены? Просто крадут деньги. Юка, ну. А где можно поставить? Кого? Чего? О, поставил сундук, смотри, я туда Ух ты. скину вот то, что у меня лишнее, да? Ты тут пока совсем разбирайся, а я пойду повеселюсь. Давай, иди веселись, там удачи тебе, да, чтобы побольше залутаться. Я пока что улучшу генератор. Алмаз нет, золото. А кто-то не знает, как нужно бить. А тут быстро или медленно надо бить, Саша? Медленно. Но медленно. Точно. А то он меня как начал быстро бить, я думаю, а может действительно нужно быстро бить. Так нет, он просто нубас, ты чё? Точно, он испугался, испугался, конечно. Да, знаешь, шокировал тот факт, то, что ты такой пришел к нему, здравствуй, И бан! Ты Привет. знаешь, неплохо, так я уже 8 алмазов нашел. А где золото? Вот я не понимаю, золото где? золото, там вообще как-то все рандомно, знаешь, железо, золото. Ага, нет, меня не поймать. А я, кстати, улучшил генератор алмазов. Это какой уровень? Красавчик. Второй, значит, Я нашел золото. Нет, меня Саша пытается поймать и убить. Но меня не Ну, поймать. типа, сейчас я приду тоже. Давай, все, я. Ой, тихо. Давай, лупи его, его почти убили. Нормально, давай. Капец, он зачем это сделал? You can't do. Так, давай. Посмеялись, конечно. Заманил я его так, а? Затроллили. Специально заманил. Он просто не понял, куда попал. Думает, зашел и что тут такое? Тут шеф-борд. А он, наверное, даже бы не заметил нашу... Что? Вот это вот укрепление. Да, конечно. Нашу Смотри, улицу. я всегда говорил, что главное это иллюзия. Запутать врага. Смотри. Это что такое было? Ну, да. Конечно, скрытый. О, попался. Это так странно выглядит, знаешь, такой типа... Ты чуть-чуть такой выглядываешь, смотришь, что там происходит? Все, самые крутые алмазы у нас есть. Теперь раз в 2,5 секунды у нас будут алмазы. У меня есть алмазная кирка на эффективность 1. 11? Вот это да. Когда-то вот в своем режиме, да, как-то, не знаю, в первом... О, вот это скорость, вот это скорость. Ну, я не знаю, на самом деле. Я Этот режим вообще не понял, про что ты. Нет, смотри, когда ты нажимаешь на F5, это от третьего лица, да? Да. А вот если просто где-то вот в руке держишь что-то, от первого лица, Ну, вот оно в руке справа. ну это какой вид? Ну, от первого лица. От первого лица, да. Вот видишь, тут когда нажимаешь, так хоп, на топор, он у тебя такой медленно поднимается. пока А он- на F5 такого нет. Ну, да. Почему? Почему непонятно? Ну, недоработка, нужно написать, я думаю,